Всем привет, доброго! Хочу показать вам набор от Victorinox, который я недавно приобрел. Набор называется Color Twins, референс модели 1.8901.L9. L9 это оранжевый цвет. Есть еще такие наборы в зеленом цвете. Но, к сожалению, у продавца, у которого я покупал, их уже не осталось. Набор этот лимитированный. В него входит перочинный ножик Spartan от Victorinox и кухонный нож для овощей и фруктов с серейтором. Давайте вот посмотрим. Victorinox нож для овощей и перочинный нож 91 мм. Очень мне понравился этот наборчик. Красивый, необычный. Вот, достанем. Вот видим надпись Victorinox с гербом Victorinox. Нож выполнен из нержавеющей стали. Заточка серейтор. Очень острая. Овощи и фрукты режет вообще на раз. Очень тоненько можно нарезать. Ручка пластиковая. Довольно качественно сделана. Облоя нигде нет. Сейчас резкость не идет. Вот. Видим Swiss Made. В руке лежит удобно. Очень хороший ножичек. Пользовался уже. Отлично ведет себя на кухне. Так, ну и сам Spartan. Тоже очень красивые накладки. Они не полностью прозрачные, не полупрозрачные. На подложка какая-то на белой подложке. Оранжевая вот эта вот накладка. Тоже очень красивый ножик. Купил себе для коллекции. Так как с недавних пор стал увлекаться Victorinox'ами. Лезвие без особенностей, как на стандартном Спартане. Никаких гравировок лишних нету. Ну и все остальные инструменты я уже много раз уже видел в обзорах, так что открывать не буду. Да не только я, все видели. Просто хотел вам показать красоту от Victorinox. Очень красивый ножичек. Стандартная инструкция. Все уже знают про нее. Упаковочка такая из прозрачного пластика. Вот как подарок, я считаю, это отличный будет набор. Если хотите кому-то подарить. Единственное, сейчас их становится все меньше и меньше, потому что тираж был ограниченный. 15 тысяч экземпляров. Ну, как на сайтах пишут. Так что остались там продавцов остатки. Если кто хочет купить, ищите и покупайте. Ну ладно, всем спасибо, что посмотрели. Если не сложно, ставите лайки. До свидания.